Любі друзі, я зібрав вас з дуже важливого приводу. Чи знаєте ви, що мер столиці Космовецький збирається брати участь у виборах голови держави? Чого ви мовчите? Ви що не розумієте, що гарантом хоче стати людина, яка геть не знає нашої історії? Чим більше, у нього нет професорської степені? Це нікуди, ні в якій рамки. Я вже не кажу про те, як він одягається. Друзі, останні соціологічні дослідження кажуть про те, що на виборах гаранта за Космовецького проголосували б 60% виборців. Це яка подстава? По-любому, тут попахіває такою наглою фальсифікація. От і все. Ні. Це набагато страшніше, ніж фальсифікація. Це правда. Та ви хоч розумієте, що це таке? Що на наш каравай відкрила ще одна ратяка? Це безпреділ. Треба щось то делать. Чого ви сидите? А я про що кажу? Це навіть страшніше, ніж як ви кажете, безпреділ. Це вибір народу. Треба щось зробити. Які є ідеї, Андрій Вікторович. Я думаю, що для того, щоб впав рейтинг Касмовецьку, треба підкупити його піарщика. Щоб він вмовив мера, виступати клоуном у цирку. Спикером у парламенте? А мы твои нам, мы куда динемо? Андрей Викторович, я кажу про реальный цирк. А, хм. Нормально. И теперь у Космовецкого будут фанаты не только бабушки, но и их внуки. Будут постоянно ныть. Бабуля, пойдем в цирк сходим, посмеемся с дядей Лёпой. <laughs> Нормально. Я б сам сходил. Нет, это плохая идея. Тут нужно... Потрібно... Еще синьше. Михаил Леонидович, у меня возникла гениальная идея. А что, если вам по выходным в цирке клоуном выступать? До этого от вас только бабушки фанатели. А теперь еще и внуки будут. Умница. Вот за что я тебя люблю, что ты подбрасываешь такие обалденные идеи. А что у нас нового в столице. Жалуются пострадавшие от Элита-центр. Говорят, что вы для них ничего не делаете. Ну, а, а мой последний альбом. Там есть надпись «Всем пострадавшим от э, Элита-центр». А что у нас нового в столице? Угу. О, восстановили ипподром и начали снос велотрека. Молодцы. На следующей неделе сносите эподром и начинайте восстанавливать велотрек гениально гениально некоторые жалуются что въезд на кладбище платным сделали объясните им что покупать годовой проездной на кладбище гораздо Ну, как мне это им объяснить на киоске где продаются проездные угу. повесьте плакат Теперь дорога на кладбище гораздо доступнее. Дядя мэр! Дядя мэр! Что, что, мой хороший? Что, я тебе конфетку дам? Я нашел на карте столицы участок, который никому не продан. И даже не застроен. А ты говоришь, что такого не бывает? ой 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 Дядя мэр. А можно я его это продам? Ну, иди, Васик, иди. Продай, продай, продай. А вот когда дядя мэр станет гарантом, он тебе подарит карту в сто миллионов раз больше. И неограниченные возможности. И, Васик, шоколад бабушкам, бабушкам ага. передашь. Передашь. Детство. М -м -м. А что у нас нового в столице? Андрей Викторович, ну тогда давайте найдем людину, який мэр полностью доверяет. Джулия Владимировна, звідки в нас в стране людина, якій можно полностью доверять? Вот поэтому Космовецкий нашел себе хлопца из Африки. О! Уит! Вам еще не давали? Что это? Ну как? Новый альбом Космовецкого. Вы что, не слушали еще? Новый альбом Космовецкого? Yeah. Я еще от старого тащуся. Вот звил, а? Просто звил. И что тут интересного? Я не знаю, я еще не слушал, но надпись очень многообещающая. Все э, деньги от продажи этого альбома пойдут на запись нового. А <решен> я взял на освоение иншую его идею писать книжки. Да? Я вот, как почитал его книжку як стати миллионером, вышел от вас писать свою. Про что? По что я могу еще писать? Як стати миллионером? Ага. -а. Здравствуйте. Вы Михаил Леонидович Космовецкий? Да. А, а вы кто? Я пастор церкви вторник пятница. My name is Sunday Monday Badelaj. Аллилуйя! Sunday Monday Badelaj! Аллилуйя! Аллилуйя, Боже! Наконец-то! Единственный нормальный человек за целый месяц. Я слышал, что вы хотите баллотироваться на гаранта. Как только я это услышал, я сразу же спустился. Аллилуйя! ты еще спустился! Чтобы меня поддержать? Чтобы отговорить. Почему? Это очень длинная история. Вот просто поверьте мне слово. не надо вам быть главой государства. Аллилуйя! Не надо быть гарантом! Ладно. Уговорили. Не буду. Что вот так вот просто? Возьмете и откажетесь? Что, правда? Ну, какие могут быть вопросы? Конечно, правда. Вы очень убедительный человек, вас приятно слушаться. Поэтому у меня к вам есть предложение. Да. Когда я стану гарантом, а это будет очень скоро, мне нужен духовный лидер страны. Ну, как? Я духовный лидер страны. Аллилуйя! Новый духовный лидер! Аллилуйя! Шановный, що вы робите? Извините Мне нужно быть в хорошей физической форме Так вот Многие белые люди мечтали стать духовным лидером страны. У них ничего не получалось. вас, я вижу, громадный потенциал. В Америке же человеку удалось. Правда? Вы видите во мне этот потенциал? Дай пять. Если честно, вы первый человек, который действительно пометил в мне цей вогник всю изюминку. Слушай, а может я в гаранты пойду, а? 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 Нет. Нет, нет. Нет. Нет, нет. нет. я здоровый, я, я здоров здравомыслящий человек. Нет, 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 нет. нет. Вы кто? Аллилуйя! Аллилуйя! Так вот, поверьте, в гаранты не надо. Это не ваше. Вот в духовные лидеры это да. Идите ко мне в команду, а? А в чем фишка этой должности? Представьте многотысячный Майдан. Ну, это я уже видел еще в 2004, но. Так вот, вы могли бы разогнать его. За три минуты. Это и есть духовный лидер страны. И где был этот ваш духовный лидер страны в 2004 а? Аллилуйя! Где Их был в 2004 -м. Где? Доброго дня, Ниночку. Доброго. Сегодня у нас на щодо что до розводку столицы, угу. первые особи державы. Треба подготовить дуже солидный фуршет. И щоб все было на высшем уровне. Ну, конечно, подготовим. Но разве я вас когда-нибудь подводила? Подводила? Помните минулого разу. Ну откуда же я могла знать, что мэр Космовецкий не ест земную пищу? Но я уже и к этому готова. И не спрашивайте, как я это достала. Но это из кухни самого Космовецкого. Месячный жареный поросенок. Фазаны тушеные в персиковом соусе. Доброе. Китовый антрикот по-филиппински. Угу. И бордо красное 1845 года. Ху -ху. Сик. А это еще? Зубная паста, малыш. Ху -ху. еще. Он любит. Проверено. Ху -ху. Вы знаете, я постоянно удивляюсь, яка все ж таки цікава людина цей Космовецкий. Эм, ну я суби возьму, а вы ему еще достанете. Ну. <свист> а хлеб да. Ой, ой, вот. Почему батон? А вы не слышали, как он на последнем своем выступлении перед народом накормил три тысячи человек пятью батонами? Яцца, накормил. Очень просто. Он дал им пять батонов и сказал, как хотите так и делите. Hello, my people. Можете меня поздравить. О, лайки, лайки. it, like it. I do well, like it like... With me, Федер Викторович, да. вам удалось одумовиться? Нет. Федер Викторович, вы ви отговорили Космовецкого? Ну, <свят> зато он пообещал, что сделает меня духовным лидером, а не то, что вы постоянно предлагаете. Зачекайте. Как это, подождите. А как же я? Это же моя основная работа, заниматься вихованням духовности и сведомости нации. Андрей Викторович, сядьте. Ваша основная работа заниматься экономическим и политическим життям страны. Федор Викторович... Вы хотите стать духовным лидером, так? Да вы же не можете справиться с посадой лидера оппозиции. Вот только не надо мне завидовать. Я всегда чувствовал, что это мое. В общем так, я пошел. Гудбай. Жуля Володимировна, вам не здається, что людина не в адеквате? Він же не розуміє, що це я духовний лідер нації. Так, Андрій Вікторович, я вас прошу, не починайте. Це мене непокоїть. Що ж робити? Давайте до Космовецького цього разу підете ви. На вас він точно не вплине. Ще не народилась така людина. Ладушки, ладушки, где были у бабушки? У! Позови Сирену Кричицкую. Только если мы потом поиграем с тобой в Поиграем. Э, э, Мари, суфлёра. Э, э, Мари, -э -мари Зачем пришла? Так вы ж меня это... Да. Да, я мэр, ну и что? <свят> ну, что там у нас нового в столице? Ваши распоряжения выполнены. Миллион долларов на строительство новой станции метро перечислен. Хорошо. Ну, правильный шаг. Я... Я сегодня с собой доволен. Только Михаил Леонидович, mm. вы уверены, что этот миллион так нужен лондонскому метрополитену? Понимаете, в том районе Лондона, где я купил себе новый дом, нет станции. Нет, пускай работают. А что нового в столичном метрополитене? Роют. Как вы распорядились, роют к центру земли. Хорошо. Михаил Леонидович, mm. а зачем они это делают? Что? Роют к центру земли. Кто? Ну, работники метрополитена. Работники метрополитена роют тоннель к центру земли? А зачем мы, они это делают? Это, нет, нет, это ерунда какая-то. Хорошо, что я об этом узнал. Пускай прекращают. А что у нас нового в столице? К вам опять бабушка пришла. Нет. Нет. Ну, мне сейчас, Нет. мне сейчас не до развлечений. Не-не-не-не-не-не. Она говорит, по делу. Ну, зови. Mm -hmm. зови. Нет, я нормальный. Я, я нормальний мэр. Нет, нет. Я, я нормальный, я, я очень нормальный. Здравствуйте, Михаил Леонидович. Здравствуйте, дорогенький. Здравствуйте, моя. Моя дорогая бабушка. Присаживайтесь. Гречка закончилась. М? Та я до вас по серьезней справе. Понимаю. Проездной на кладбище? Який же проездной? Значит, так. Mm -hmm. Объединенная ассоциация бабуль столиц закликает вас, Михайло Леонидович, не идти на выборы гаранта заради нашей любви. Хорошо. Не пойду. А зачем мне это надо, если бабушки не хотят? Что правда не пойдете? Конечно, правда. А вы, я вижу, бабушка пробивная, настойчивая. Вам палец в рот, наверное, не клади. Что вы, роботы? Хотите быть главной женщиной страны, ну, когда я стану гарантом. Так просто. Но ну, я просто звикла завжди робити все сама, а тут вы мне таке пропануете. А вы не обманываете? Секундочку. Я своих бабушек никогда не обманываю. Посмотрите. Посмотрите, в какой физической форме я вас сделаю главной женщиной страны. С безграничными возможностями. С безмежными? Безграничными. Ну, в определенных рамках, но в этих рамках безграничны. Вы кто? его приехало. Ниночка, а у нас раки есть? Товарищ Иван Ильич, ну какие раки в нашем парламенте? Обижаете? У нас исключительно омары. О. Ильич, ну вы бы еще таранку попросили. Вот был бы я спикером, у нас бы в буфете была пролетарская еда. Таран. Пролетарские суши. Ладно. Космовецкий тарифы на коммунальные услуги понял? Понял. В пять раз? В пять. А я посчитал. Если мы будем мыться и купаться в парламенте, как мы это делаем сейчас, то каждый из нас в месяц будет экономить 300 долларов. Логично? Логично. <свят> О, так еще одна корость Выходишь ты после сессийной залы, заходишь в парилку и смываешь себе все грехи. Логично. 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 <реш> Светочка, ти так, ти... <клес> Ай, Боже, можна подумати, поховались, як діти в самом ділі. От що свята ще не знає про вас? От скажіть А от Іван Іліч. Вы, например, в курсе, что все знают, что у вас самый маленький рейтинг в парламенте? нам, между прочим, меньше. И вообще, при чем тут рейтинг? Что ты нам за веник принесла? Как мы им париться будем? Ну, как вы будете париться, это уже ваше личное дело. Подключить фантазию. Прошу вас, подарок, бо я с вами париться тут не буду. Вот это весь цей свинарник, что вы тут розвели. Ясненько? Ясненько, с легким паром. Фу. О. Як добре, хлопці. О. До речі, Муфрич, біжи до Федора Вікторовича. Він просить, щоб ти йому спинку потер. І вінічком його отходишь. Очень смішно. Пожалуйста. До свидания. Света. Я хотів з вами поговорити з дуже важливого питання. Пожалуйста. слухайте, ви не помітили, що останнім часом з Жулією Володимирівною та Федором Вікторовичем відбувається щось не те? Начебто вони якось змінилися? Звісно, я помітила. одразу хочу сказати, то не я, бо ходять розговори, що вони. Свята, знают... підожди. Розумієш, це почалося після того, як вони сходили до мера нашої столиці. Тобто, я вважаю, що це він на них так вплинув. Та ви що? Але саме страшніше, що сьогодні мені особисто доведеться до нього йти. Mm -hmm. І я переживаю, що він теж на мене якось вплине. Та я вас розумію. Ну, знаєте що? Ви не переживайте. Ви ж знаєте, що на світу можна завжди да, положитися. Я вас підменю. А що? Не так складно, я постараюсь. Музей відкрить, пожалуйста, бюджет прийнять. З новим роком поздравить. Це я взагалі люблю сильно. Бджол нагодувати. Свєта, так... Бджіл, не чіпайте. Там треба знати, як робити. Пішов, як же мені захиститися? Ой, не знаю. Слухайте. Знаєте що? Щас. в мене тут є шлем мопедний Цуценюка. і мій костюм резиновий запобіжний. Беріть, я думаю, що допоможе. Свите, дуже дякую тобі. Але запам'ятай, щоб зі мною не трапилося. Бджил, начипай. Дякую. Вызывали? Да. Присаживайся, Сирена. Сирена, я вот, знаешь, раскрашивал свою книгу мне пришла в голову мысль, что если в каждом городском дворе поставить парковочные лавочки для моих любимых бабушек, mm? а плату брать с дедушек, гениально. Причем за каждую незаконно припаркованную бабушку штраф в двойном размере. Но моих любимых бабушек ну, не обижать. Mm. Ну, а что у нас нового в столице? Там к вам посетитель пришел, такой странный. Ну, зови. Хорошо? Да. Да, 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 да. Да, да. да, А? Нет, нет. Нет. Я нормальный, я нормальный мэр, встречаю посетителей. Нет, нет, нет. Вы, высший разум. Сидеть, Михаил Леонидович. Я так тебя ждал. Я так тебя ждал. Я, я верил, что ты придешь. А я сподевался, что вы меня не впизнаете. Мне столько нужно с тобой поговорить, о стольком рассказать. Ты знаешь, что Генка женился? Дякую, Генка. давайте поговоримо про це пізніше. Я хотів з вами поговорити про вибори гаранта. Це вам не потрібно. Ви ж людина іншого масштабу. Ви ж можете керувати Всесвітом. Ти теж так думаєш. Я теж так завжди думаю. Але нікому не говорив, щоб не подумали, що я сумасшедший. Когда вы меня заберете? <как> Готуйтеся. Вы мои это будете у добрых физических Света Веронина, лупашки. Скоро, скоро я стану духовным лидером нации. Скоро Космовецький виграє вибори, і я стану головною жінкою країни. Друзі, припиніть досить, що коїться? Космовецький не буде балотуватися на гаранта? Як не буде? Подажіть. Як не буде? А зачем вони, вот да, это вот все, костюми в прокат? Зачем это було? Припиніть цей цирк, кажу. Сьогодні я розмовляв з Космовецьким. І переконав його не брати участі у виборах гаранта. То то я думаю, перед входом в його кабінет що-то помню. А як вашов, так бац і сразу мені пам'ять увикал. А я як в тумані була, ви знаєте. Боже, яка ж страшна ця людина Космовецький. Андрій Вікторович, ви точно впевнені, що він не буде брати участь у виборах? Точно, точно. І це вам каже не хтось там. Це вам кажу я, новий верховний розум. Аллілуя, новий верховний розум. новий верховний розум. новий верховний розум. И за базар мы отвечаем, Родной район не за.